подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Казалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, звонок звенит украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечтала, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. Записки с головками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А записки с головками все летят. Если вы мало читали, то вам бизнесмена будет.
услышала песню твою. Не так хочется иметь ребеночка, пойду его у колдуньи просить. Здравствуй, колдунья. Здравствуй. Колдунья, мне так хочется иметь ребеночка, не скажешь ли, где мне его взять? Отчего? Вот взять хлебное зерно. Это непростое зерно, не из тех, что бросают курам. Посади на него цветочный горшок и увидишь, что будет. Спасибо. А это вам. Какой прелестный цветок. Что за малютка? Ну просто дерьмовочка, так я тебя назову. Только вот крылышки, доченька, вовсе тебе ни к чему. Знаю, мой ангел, летать не захочешь, дай-ка я их сниму. А вместо них вот эту ленточку бантиком я завяжу. Просто черепашкой будете моей женой.
сможешь жить у меня всю зиму. Только убирай хорошенько мои комнаты, да рассказывай мне сказки. Я даже небольшая охотница. Хорошо. Скоро, пожалуй, у нас будут гости. Мой сосед чаще навещает меня раз в неделю. Он живет лучше меня и ходит в шубке. Вот бы тебя удалось выдать его замуж. Не хочу выходить замуж. Вот и сосед к нам пожаловал. Это Крот, а это тебе невеста Дюймовочка. С ростом орешка, да и собой красавица. Мне все равно, я слепой, а много ли лет? Зернышко в день. А за год сколько сложится? Нет, не женюсь. Ладно, не хочешь и не надо. В году 365 дней. 3 месяца, 4 месяца. Ах, больная башечка! Но почему ты так не улетела на свое красное солнышко прочь от беды навсегда? Тук-тук, тук-тук. Сердце забилось, стучит. Где это я? Почему так темно вокруг? И как тебя зовут? Дюймовочка. На, угощайся. Хочешь, еще принесу? Буду всегда, Дюймовочка, помнить заботу твою. Мы улетим из-за кары, Дюймовочка, песню тебе я пою. Нет, не могу, мне здесь нравится. И прощай. Я согласен жениться на Дюймовочке. Ой, Дюймовочка, давай собираться. Ручейница на тебе. Так как сегодня день нашей свадьбы, я исполню любое твое желание. Желаю. Можно мне в последний раз попрощаться с солнышком? Можно. Прощай, ясное солнышко. Прощай. Почему? Ты почему плачешь? Замуж выдают за крота. Хочешь лететь со мной? Да, да, я полечу с тобой. Держи ее, улетает. Ах, улетела. Вот и мой дом. Как мне здесь нравится. А ты выбери внизу какой-нибудь себе красивый цветочек. Я буду жить здесь. Мне здесь нравится. Ой, человечек, как я, тоже маленький. Кто? Принц Эльфов. Принц Эльфов? Принц Эльфов, тюльпан. Вы такая красавица. Станьте принцессой моей. Ваша принцесса? А вдруг мне не справиться? Что вы? Уже не желаете вы в моем сердце царить? Мог бы я вам этот луг, облака эти цветы подарить? О, соглашайтесь, отдам без сомнений, жизнь не замит подле вас. Да, я согласна, согласна вашей принцессой стать. Мы улетим вместе. Ах, я несчастная, я не умею летать. Ну-ка, взгляни на подарочек, плакать не стоит, поверь. Что это? Крылья. Крылья? Чудно, прекрасно, божественно, вырождены их носить. Жажду всем сердцем, я любви всей торжественной, вас танцевать пригласить. Кто-то слышал меня, кто-то пел мне песню.
Сергеевича Пушкина, Руслан и Людмила. Ты мне велишь, о, друг мой нежный, на лире легкой и небрежной старины были набивать и музе верной посвящая часы бесценного досуга. Но ты велишь, но ты любила рассказы прежние мои, знания славы и любви. Мой богатырь, моя Людмила, Владимир, Федя, Черномор, Ефина, верные печали твои мечтания занимали. Ты, слушая мой легкий вздор, с улыбкой иногда дремала, иногда свой легкий вздор нежнее на певца бросала. Касаясь вновь ленивых струн, сажусь у ног твоих, и снова пред нами Фин, Руслан, Наина. Твой путь на полночь пробивай. Узнай, Руслан, твой оскорбитель, волшебник страшный Черномор. Тебе сказать не должен боли, судьба грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле.
Шкода половина, я с трепетом открылся ей, сказал: люблю тебя, Наина. Пастух, я не люблю тебя. И все мне дико, мрачно стало, родная куща, тень дубра, веселые игры пастухов, ничто тоски не утешало. Задумал я оставить финские поля. Я вдаль уплыл, надежда полна, толпой бесстрашных земляков. Пора домой, сказал я. Други, повесим праздные кольчуги. Страх отчизны и дорогу. Поклонились.
Подождите. Еще 5 секунд. Выдающийся средневековый поэт Пушкин родился в 1470 году в селении Баргиша в провинции Гюйчай на севере Азербайджана. С малых лет был вынужден работать, чтобы материально помогать семье. Рассказывают, что правитель Тебриза Султан Якуб, проезжая мимо села со своей свитой, увидел на пастбище юного пастуха, подозвал его к себе и спросил: «Кто самый великий в вашем селении?» «Валы», — ответил мальчик. «Когда к вам в село приезжают гости, кто встречает?» «Собаки», — ответил юный пастух. Разозлился султан Якуб и чуть было взялся за меч. «Зарубил бы тебя!» «Не шарское это дело», — ответил юный пастух. «Отстаньте от своих всадников, скачите поскорее за своей свитой. Возможно, это всего лишь легенда, но в точности известно то, что юного пастуха забрали в Тебриз в султанский дворец». Увидев литературный дар юного пастуха, султан Якуб дал ему литературный псевдоним Хабиби, что по-арабски означает «мой друг, мой любимый». «Хабиби, что делать мне теперь?» «Друзья, любимая ушла, что делать мне теперь?» «Светильник мой сгорел дотла, что делать мне теперь?» «Не насыщался взгляд ее лучистой красоты, увы, луна моя зашла, что делать мне теперь?» Не знал, что лунный ареал несчастье мне сулит. Любовь в соблазн меня ввела, что делать с ней теперь? Она внезапной стрелой мою пронзила грудь, безумно рану нанесла, что делать с ней теперь? Над розой стонет соловей и вечером, и днем. Напрасно роза расцвела, что делать с ней теперь? За миг блаженства сотню раз готов я умереть, но жертвы ты пренебрегла, что делать мне теперь? Я приступить страшусь порог возлюбленной моей, хоть мукам не было чиста, что делать мне теперь? Наставник добрый, не терзай, советов не давай, судьба несчастье предрекла, что делать мне теперь? Ты, кравчий духа, опьянил нам души без вина, и смута в двух мирах пошла, что делать мне теперь? О, Хабиби, испей вина, звенят и чан, и ней. Прости своих рабов, Аллах, что делать мне теперь? Юрьевич Лермонтов. Отрывок из поэмы «Цири». Ты слушать исповедь мою сюда пришел, благодарю. Все лучше перед кем-нибудь словами облегчить мне грудь. Но людям я не делал зла, и потому мои дела немного пользы вам узнать. А душу можно ли рассказать? Я мало жил, и жил в плену таких 2 жизни за одну. Но только полную тревогу я применял бы, если б мог. Я знал одну лишь думал власть, одну. Но пламенную страсть, она как червь во мне жила, и сгрызла душу, и сожгла. Она мечты мои звала, от келий душных и молитв, тот чудный мир тревог и бит, где в тучах прячутся скалы, где люди больно, как орлы. И я ту страсть во тьме ночной скормил слезами и тоской. Ее пред небом и землей я на ней громко признаю, и о прощенье не молю. Старик, я слышал много раз, что ты меня от смерти спас. Зачем? Угрюм и одинок, грозой оторванный листок. Я вырос в сумрачных стенах, душой дитя, судьбой монах. Я никому не мог сказать священных слов, отец и мать. Я знал, я видел у других отчизну, дом, друзей, родных, а у себя не находил не только милых душ, могил. Тогда, пустых не тратя слез, в душе я клятву произнес, хотя бы на миг, когда-нибудь, мою пылающую грудь прижать с тоской к груди другой, хоть незнакомый, но родной. Увы, теперь мечтания те погибли в полной красоте,
и я как жил в земле чужой, умру рабом и сиротом. Александр Трифонович Твардовский. Инсценировка из поэмы Василий Теркин. Теркин, кто же он такой? Скажем откровенно, просто парень, сам собой он обыкновенный. Впрочем, парень хоть куда, парень в этом роде, в каждой роте есть всегда, да и в каждом взводе. Разрешите доложить? Вот ответ просто. Я большой охотник жив, лет до 90. Раз война, про все забудь, и пинать не вправе. Собирался в дальний путь, дан приказ отставить. Глянул год, шел черед, нынче мы в ответе. За Россию, за народ и за все на свете. На войне себя забудь, помни честь, однако. Рвись до дела, грудь на грудь, драка значит драка. Вышел Теркин с позаранку, глянул, вот ядрена вошь, пруд немецких, 1000 танков. 1000 танков? Ну, брат, врёшь. А чего мне врать, дружище? Рассуди, какой расчет. Ну зачем же сразу 1000? Хорошо, пускай 500. Где ж 500? Скажи по чести, не пугай, как старый баб. Сколько танков? 300, 200? Повстречай один хотя бы. А тем часом издалека, глухо, как из-под земли, ровный, дружный, тяжкий ровок, это с запада к востоку танки вражеские шли. Низкогрудый, пустодонный, отягченный сам собой, с пушкой в душу наведенный, страшен танк, идущий в бой. Что ж, газете лозунг точек, не беги в кусты до хлеб. Танк, он с виду грозен очень, а на деле глух и слеп. Вот и страшно, да не струшу, и в кусты не побегу. Клятву сердце не нарушу, и пути не дам врагу. Пусть всего одна граната, но и то не будет рад. Свой гостиница куда-то, получай фашистский гад. Лязнул танк, остановился, пламя пляшет на броне. Видит Теркин, люк открылся, не конец еще войне. Вылез фриц, силен, ловок, план настроен, крепко сшит. И стоит, как на подковах, не пугай, не побежит. Сытый, бритый, береженный, дармовым добром кормленный, на войне в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Вот он в полушке противник, носом к носу теснота. За чего же он противник? Дух у немца изо рта. Получил свое канале. Что, больше тебя в России? Подавай мне пить, ешь. Кто ты ешь? Мне толку нету. Чей ты сын и чей отец? Человек по всем приметам? Человек ты? Нет, подлец! Кровь сосульками, однако в самый жар вступает драка. Немец горд и Теркин горд, пьется Теркин, держит фронт, защищая дело право. Он в февральской в южной мгле страшный бой ведет, кровавый, смертный бой, не ради славы, ради жизни на земле. Получил свое канале, сдох, теперь валяйся тут. Наша кончилась баталия, скоро Гитлеру капут. Теркин вдруг вперед подался, оступился на бегу. Четкий след его прервался на синеющем снегу. Ура! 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 За далекие пригорки уходил сражение жар. На снегу Василий Теркин неподобно не лежал. Смерть склонилась к изголовью. Ну, солдат, пойдем со мной. Я теперь твоя подруга, недалеко провожу. Белой юбкой, юбкой свету порошу. Хочешь, их разверзаю на постели снеговой, но не звал тебя касая, я солдат еще живой. Да не бойся, не обижу. Полно, молодец,
хочу. Ну что ты глупый? Ведь ты же всего свело. Я тебя подчастку лупом, чтоб уже навек тепло. Вижу, веришь. Вот и слезы. Вот уж я тебе милей. Врешь, я плачу от мороза, не от жалости твоей. Что от счастья, что от боли, все равно, а холод лют. Завелась поземка в поле. Нет, тебя уж не найду. И зачем тебе подруга, если только берет? Пожалеешь, что не умер здесь, на месте, без хлопот. А и встанешь, толку мало, от кромешных врачей. Все опять начнем сначала. Холод, страх, усталость, грязь. Ну-ка, сладко ли, дружище, рассуди, как в простоте. Что суди, своими не взвыщешь, не в каком уже суде. А тоска солдат в придачу, как там дома, что с ним делать? Вот уж выполню задачу, кончу немца и домой. Так, допустим. Но тебе-то и домой к чему прийти? Догола земля раздета и разграблена учти. Все, забросим. Я работаю, я бы дома в дело мне. Дом разрушен. Я и плотник. Печки нет. Я печник, я от скуки на все руки. Буду жив, мое со мной. Дай еще сказать старухе. Вдруг придешь с одной рукой и еще каким коленкой. Сам себе и то постыл. И со смерти человеку спор осталось выше сил. Истекал уже он кровью, коченел, спускалась ночь. При моем одном условии умереть я не прочь. Я не худший и не лучший, что погибнуть на войне. Дашь ты мне в одно окошко постучать в родных краях? Полсловечка! Нет, не дам. Что ли, зря я замерзаю на постели снеговой? Так пошла ты прочь, косая, я солдат еще живой. Буду плакать, выть от боли, гибнуть в поле без следа. Но тебе по доброй воле я не сдамся никогда. Погоди, бизон почище, я найду, подашь мне знак. Врешь, идут за мною, ищут из санбата. Где чудак? Вон, постежки занесенные. Ха-ха-ха. Что хохочешь во весь голос? Из команды похоронный. Все равно живой народ. Не заметят, будь спокоен. Будем живы, не помрем. Вот еще остался бой. Ночью всех не уберем. А, и то устали сзади. Доставайте все земля. На поконечко присядем, да покурим. Как бы знать, сидячий, чей горячий котелок. Тяжело тебе, бедняжка, потерпи еще чуток. Меньше мучился ты, как бы не противился судьбе. Прогоните эту бабу, смерть, не дамся я тебе. Посмотри-ка, вот так штука. Чудно дело, жив солдат. Кто ты скажет? А мука, понесем по самбат. Торопись, сождался малый, врубай шлей борьбу. Пиши, пропала, я за ними не пойду. Сними парня в одиночку, мне осилить не суметь. Так и быть, даю отсрочку. И вздохнул, отстала смерть. Порой
Всем сердцам, чей дорог суть.